Давайте мы откроем 1 Коринфянам, 2 глава. Я прочитаю с 9 стиха. Да более знакомое нам место Писания. Но как написано, не видел того глаз, не слышало ухо, не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог любящим его. Просто, знаете, вот попропитывайтесь над этим местом Писания. Все, что твой разум может представить хорошее, все, что твой глаз захотел бы увидеть хорошее, все в этом мире, что твое ухо хотело бы услышать, ничего по сравнению с тем, что Бог хочет показать тебе, сказать тебе или дать тебе. Что бы ты ни придумал великое, хорошее, самое лучшее для себя в сравнении с тем, что Бог желает сказать тебе, показать тебе или дать тебе, вообще меркнет. А ты себя любишь, правильно? Ты себе напридумываешь, что бы ты хотел, это вообще просто. Так вот, говорит, это все вообще ничего по сравнению с тем, на самом деле, что Бог желает дать тебе. Вы понимаете? Не видел того глаз, не слышало ухо, не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог любящим его. Единственная личность, кто может это открыть, дать, сказать, показать, написано, а нам Бог открыл это Духом Своим, ибо Дух все проницает и глубины Божьи. Только Дух Святой может открыть нам то, что Отец Небесный, Господь Иисус Христос желает дать нам. Ибо кто из людей знает, что в человеке, кроме Духа человеческого, живущего в нем? Так и Божьего никто, скажите, никто. Смотрите, Божьего никто не знает, кроме кого? Божьего никто не знает, кроме Духа Божьего. Но мы приняли не духа мира этого, а духа от Бога, дабы знать нам дарованное от Бога. Душевный человек не принимает того, что от Духа Божьего, потому что он почитает это безумием. И не может разуметь, потому что об этом надобно судить духовно. Душевные люди не понимают духовных вещей. И это нормально. Будьте снисходительны к брату и сестру, которая душевная. Но духовный судит о всем, а о нем судить никто не может. Ибо кто познал ум Господень, чтобы мог судить его? А мы имеем ум Христов. Я скажу вам, автоматически никто из нас не имеет ум Христа. Знаете, кто дает нам вообще ум Христа? Дух Святой дает ум Христа. Вы понимаете? Хорошее исповедание «я имею ум Христа» не добавит тебе ума Христа. Вы уже пробовали, да? Я пробовал много лет. Я имею ум Христа, я провозглашал. Хорошее провозглашение, но если вы не понимаете, кто дает нам ум Христа, если вы не дружите с Духом Святым, ума не прибавится. Мудрости не прибавится. Серьезно. Вы можете знать все Писание. Вы можете цитировать все, что угодно. Дух Святой дает нам мудрость Бога и ум Бога. Дух Святой. Он открывает нам тайны. Он показывает, Он ведет нас. Вы понимаете, друзья? Поэтому, так кто же нас познакомит с Духом Святым? Кто познакомит нас с Духом Святым?
Иисус знакомит нас с Отцом. Дух Святой знакомит нас с Иисусом. Кто познакомит нас с Духом Святым? Я оценил, но это неправильно. А? Что он сказал, пастор? Ты забыл, сказал пастор Владимир Храбко. Слово Божие. Кто же нам познакомит с Духом Святым? Значит, Дух Святый сами познакомит вот так. Вот это просто Дух Святый взял и познакомил нас. Отец. Всех перезвали. Это как? Переназвали. Но еще версии есть. Отец. Иисус. А кто? Имя, брат, имя. Мы хотим знать, кому подойти нам, чтобы он познакомил нас с Духом Святым. Я хочу просто на самом деле показать, насколько важно это. Насколько важно это. Давайте мы просто, я хочу оперировать Писанием. Правильные ответы прозвучали. Но я хочу просто оперировать Писанием, друзья, потому що я наполягаю і нагадую всім, що все, що ви тут бачите, все, що ви чуєте, воно має під собою фундамент Божого Слова. Так? Это не просто наши домыслы должны быть. Это Слово Божье должно. Наша вера, она строится на Слове Божьем. И правильные ответы прозвучали. Мы оперируем только Писанием. И вот что я вижу в Писании. Отец рождает нас Духом. Христос крестит нас Духом. То есть погружает нас в Дух Святой. Да? То есть я бы мог сказать так. Отец и Сын знакомят нас с личностью Духа Святого. Достаточно это или нет? Смотрите, я просто приведу вам пример. Вот, два молодых человека, почти похожих, бородой. Вот. Я знакомлю Николая с Ильей. Познакомьтесь, это мой сын. Вот, это Николай, уже тоже мой сын. Вот, просто, познакомьтесь, да, очень, очень приятно, все. И все, познакомились они, и пошли. Что это значит знакомство? Я познакомил их друг с другом. Это значит, друзья, что среди множества толпы личностей, когда они будут встречаться, они будут узнавать друг друга. И все. Так ведь? То есть знакомство подразумевает, что ты будешь узнавать определенную личность, с которой тебя кто-то познакомил. Так ведь? Но отношений близких это не подразумевает. Это просто знакомство, шапочное. То есть просто единственное, ты будешь узнавать его. Так ведь, да? Вот послушайте, это то, что происходит в церкви. Отец и Сын познакомили многих из нас с Духом Святым, и среди множества личностей мы узнаем Его присутствие. Мы узнаем Его силу, но мы можем не знать Его как личность. Многие люди в церкви, они узнают Духа Святого во время поклонения, во время служения. Они могут переживать Его силу. Ой, такое присутствие. Ой, Дух Святой пришел. Ой, я плачу. Ой, сила Его исцелила меня. И так далее, и так далее. Но если вы просто знакомы с Ним, достаточно ли этого знакомства?
Вы понимаете? Но я наблюдаю, насколько сегодня люди в церкви, они удовлетворяются знакомством с таинственной личностью Божества Духом Святым. И они просто рады. О, сегодня было Божье присутствие. А, не было Божьего. Сегодня Дух Святой пришел, а потом Он не пришел. Но Иисус сказал, послушайте, Он с вами будет, Он на вас будет, и Он внутри вас будет. Всегда. Он говорит, я не оставлю вас сиротами. Вы всегда можете переживать Его силу, Его присутствие, Его радость, Его мир, Его любовь. Все, что имеет Отец, все, что имеет Сын, вы можете ежедневно это все переживать. Не ожидая, когда Он придет к вам в гости. Или когда вы придете к Нему в гости на служение. Вы можете ежедневно переживать все это. Но что-то должно произойти. Знаете, вот это место Писания. Хочешь иметь друзей? Что? Продолжите. Будь дружелюбным. То есть, о чем это говорит мне? Мне говорит, хочешь иметь друзей? Прояви инициативу. Так ведь? То есть, если ты хочешь с кем-то подружиться, не просто познакомиться, а ты хочешь развить отношения, чтобы стать другом или даже партнером, то тебе нужно больше, чем «Здравствуйте, о, меня зовут так, а меня зовут так». Нет, ты развиваешь отношения. Инициатива должна исходить. Отец и Сын познакомил каждого из нас, рожденных свыше, с Духом Святым. И теперь, друзья, Он говорит, а теперь возьмите ответственность и станьте друзьями, а потом станьте партнерами. Вы понимаете? Станьте друзьями, станьте партнерами. И вы знаете, друзья, это больше, чем знакомство. Так ведь? Друзья приходят, они могут плакаться, они могут рассказывать истории, они могут смеяться, они могут открывать сокровенное, они могут открывать. Это совсем другой уровень отношений. И невозможно быть партнерами в служении Богу или в служении людям, не имея таких отношений с Духом Святым. Мы не можем этого иметь. Последнее место Писания. 2 Коринфянам, 13 глава, 13 стих. Я должен хотеть, я должен желать строить эти отношения. И мне интересно, что здесь написано. Да? Благодать Господа нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца, Дух Святой желает общения с нами. Общение Духа со всеми вами. Он желает общения. Он желает отношения, друзья. Он желает, чтобы мы развивали эти отношения. Он желает, чтобы инициатива, она была с нашей стороны. Друзья, я предлагаю вам войти в более близкие отношения с Богом Духом. Более близкие отношения с Богом Духом. Просто начать говорить. В основном, то есть вы можете проанализировать свою жизнь, в своей молитвенной жизни, с кем вы больше общаетесь. С кем вы больше общаетесь, кому вы больше обращаетесь. И я скажу вам, с отцом и сыном. Больше всего верующие общаются с отцом и сыном. Конечно, тут может быть сумбур. А подожди, а разве это...
но почему-то Отец, Сын и Дух Святой. Да, это одно. Как это? И у людей сразу говорят, а если я буду общаться с Духом Святым, не волнуйтесь, Иисус не будет ревновать вас. Он наоборот будет говорить, молодец, давай, наконец-то ты понял, насколько важна роль Духа Святого. Знаете, когда я смотрю на отношение Бога Отца и Бога Сына к Духу Святому, такое впечатление, как будто они наоборот говорят, ребята, вы даже не представляете, насколько важен Дух Святой для нас. Насколько важен Дух Святой. Вы помните это местописание, по-моему, это Матфея, записано, Матфея, сейчас я постараюсь найти. Ладно. Матфея 12 глава. Иисус сказал о Духе Святом. Я прочитаю 31-32 стих. Поэтому говорю вам, всякий грех и хула простятся людям, а хула на Духа не простится людям. Если кто скажет слово на Сына Человеческого, простится ему. Если же кто скажет на Духа Святого, не простится ему ни в этом веке, ни в будущем. Такое впечатление, как будто Дух Святой, он говорит, послушайте, такая интерпретация, Дух Святой важнее, чем я. Вам лучше иметь отношения с Ним, потому что я и Отец, мы почитаем Его, мы уважаем Его из-за Его характеристик. Он представитель наш. Он представляет всю Троицу здесь людям на земле. Потому что пророки, если вы будете, нет времени мне просто показывать, мы говорим, так говорит Господь, там в пророках и все. Но если посмотрите, это все Дух Святой изрекал через пророков. Это Он брал на себя ответственность представлять народу израильскому и людям-язычникам Бога Отца Всемогущего. Отец делегировал Духу Святому представлять Его, когда еще Христа не было здесь на земле. Это все действие Духа Святого. Конечно, иногда Он посылал ангелов, и ангелы, они представляли Отца. Но больше всего, вы увидите, это Дух Святой представлял Бога Отца здесь на земле. Это Дух Святой говорил через пророков. Это Дух Святой представлял Отца. Это Дух Святой сегодня представляет Отца и Сына, Церкви и этому миру. Это Дух Святой. Вы понимаете, Он очень важен. И поэтому Отец говорит, если вы оскорбляете Духа Святого, если вы оскорбите, я стану, как там, извините, я... Где это место Писания? Не планировал, но, по-моему, это в Исаии. Сейчас. Да. Исайя 63 глава, 10 стих. Но они возмутились и огорчили в Ветхом Завете, послушайте, в Ветхом Завете Дух Святой присутствовал. Но они возмутились и огорчили Святого Духа Его. Поэтому Он обратился, Бог обратился в неприятеля их, сам воевал против них. И сравните, что Иисус говорил в Новом Завете о Духе Святом. Вы понимаете? Насколько Отец и Сын, они как бы вперед Духа Святого просто. Они говорят, смотрите, это все Дух Святой. Он, Дух Святой. А где у нас сейчас Дух Святой? За Отцом и Сыном. А Отец и Сын вперед всегда выставляют Духа Святого. Вы понимаете, что-то должно произойти в церкви? Не бойтесь ревности Отца и Сына. Они наоборот говорят, дети мои,
дружите с Духом Святым, имейте партнерские отношения, потому что Дух Святой, не волнуйтесь, Он не возьмет славы себе, потому что Его предназначение – прославлять Христа. Его предназначение – воздавать славу Богу и Сыну. Когда вы уделяете и когда вы будете иметь отношения с Духом Святым, славу будут принимать только Христос и Отец. Это служение Духа Святого. И если мы будем вместе с Ним, тогда не волнуйтесь, гордость не посетит вас за успех, за служение или еще что-то. Если мы станем партнерами Духа Святого, мы станем эффективными в служении и будем воздавать славу только Господу. Потому что Дух Святой, Он не даст славы никому. Его служение прославлять Христа. Его служение прославлять Христа. Являть Христа. Аминь.